убила плоть. Зрелище песен. Христианских песен требует душа. Вы на каждого человека так вот намотайте. Православных песнопений. Подальше туда. Подальше. Убегайте еще дальше. Вот чтобы отсюда никто не ходил. Гликерия, ну-ка, что это такое? Ну-ка. Возьми лукерия. По нашему это как? Гликерия? Сахар. Гликерия, лукерия. Раз ничего, еще тут. А где Володя? Ушел. Понятно, все понятно. Меня, говорит, в парке так уже ругали за то, что я вообще бешеный. Дальше вы не садитесь, отожмитесь. Вот главное. Все там, все или нахуй? Ждем артиста. Кого артиста? Вот пришло к нам снова Рождество Христово. Побогрело. Богой.
Слава тебе, Господи. Что не надо? Родился Спаситель, родился Христос, и пути все люди. Он радость принес. У нас избавляет от зла и греха. Без Бога на свете жизнь наша плоха. Ликуйте, народы, ликуйся, земля. Христос нам родился, скажу вам и я. Придите, склонитесь пред Господом вы, и Он вас наполнит псалмами хвалы. Отлично. Стояла зима, дул ветер и степи, и холодно было младенцу вертепи на склоне холма. Его согревало дыхание вала. Домашние звери стояли в пещере, над яслями теплая дымка плыла. Вдоху отряхнув от постельной трухи и зернышек проса, смотрели с востока в просонье полночную даль пастухи. В застенчивой плошке в оконце сторожки мерцала звезда по пути Вифлеем. Растущее зарево рдело над ней и значило что-то, и три звездочета спешили на зов небывалых огней. За ними везли на верблюдах дары. И ослики сбруи, один малоросли другого, шагами спускались с горы. Светало, раз это купринки золы, последние звезды с летавшего свода. И только волхвов из несметного сброда пустила Мария в отверстие скалы. Он спал, весь сияющий в яслях из дуба, а к месяца луч в углублении дупла. Ему заменяли овчинную шубу, ослиные ноздри и губы вала. Стояли в тени, словно сумраки хлеба, шептались едва, подбирая слова. Загон небольшой для овечек, и в нем младенец святой на соломе. Как мало, но вырос на радость всем нам великий в деле Иисусе. Он свет, и желание его, чтоб у нас светильники веры не гасли. Да знают все люди, что жив и сейчас младенец, родившийся в яслях. Он может спасать приходящих к нему. Придите, покайтесь, поверьте. Христа отвергающий, любящий тьму, перед Господом лично в ответе. Рождество Христово. Давай, Рождество. Рождество Христово. Тут снег и морозы бывают зимой. Родился Сын Божий и дал мне покой. Стоит холодная зима, но я сегодня счастлив. Иисус, Сын Божий для меня, родился ночью в яслях. Чтобы не погибли люди от греха, Иисус родился и рассеял мрак. Кружатся снежинки, звездочки блестят. Бог дает нам в Сыне мир и благодать. Земля, поле стада мирно.
ночам, отвечали на вопросы многим мудрецам. Но одна звезда большая удивила всех. На земле царя искали и смотрели вверх. Нет, те люди не ошиблись, точно был рожден. Иисус Христос Спаситель, царь во всех времен. Он божественные планы на земле открыл. На Голгофе не случайно подвиг совершил. К счастью указал дорогу, чтоб нам вечно жить. Нужно только верить Богу и благодарить. Аллилуйя. Да сияло в небесах всех ярче звезд, и драгоценно в сих яслях лежал Христос. Он с нами здесь, мы спасены, подарок всем, и Бог смотрел возвышенный на Вифлеем, и пели ангелы о нем среди полей, и мудрецы искали дом царя царей, и свет сиял и не погас, любовь и мир, Иисус Спаситель среди нас, Эммануил. В этот светлый праздник, праздник Рождества, мы друг другу скажем теплые слова. Тихо снег ложится, за окном зима, чудо здесь свершится и зажжет сердца. Пусть улыбки ваши в этот дивный день станут счастьем вашим и подарком всем. Льются звуки жизни, счастья и добра, озаряя мысли светом Рождества. Последние дни уходящего года, и в мире, и в городе шум, суета, покупки, подарки, доходы, расходы. Но вспомните, было рождение Христа. 2000 лет как 2 дня пролетело, но было. Ночевка в хлеву, неуют, дитя на соломенной жесткой постели, и Божьи ангелы славу поют. Родился Спаситель, возрадуйся, Дева, тебя между жены Иеговы избрал, и Духом Святым осветил твое чрево, чтоб мир воплощенного Бога узнал. Родился Христос, не нашлось ему дома, если тот, кто мир искупит грехи. Но гости с востока звездой ведомы, и в небе небесной хвале пастухи. Родился младенец Иисус, на падение одним, на восстание многим другим. Язычникам свет и погибшим спасение. Возрадуйтесь, люди, Бог с нами. Аминь. Каждый день здесь на земле чей-то день рождения. Радость близким и семье, дар благословения. Но однажды всей земле было торжество. Называли все его праздник Рождество. Это был особый день для людей несчастных. Освещая ночь и тень, свет сияет в яслях. Божий Сын сошел с небес к людям всем на свете. День блаженства и чудес помнят на планете. Снег кружится и летает, словно синий пчел. Бахрома ветвей свисает на верхушке гор. Шапки белые он накинул и укрыл поля, словно пухом лебединым спит под ним земля. А чудесные снежинки все летят, летят, красотой непостижимой молча говорят. Чтоб узнать Творца получше, на меня взгляни, и увидишь Бог могучий, властелин земли. Господь есть пастырь мой, все зная обо мне, заботливой рукой ведет в земной стране. С ним нет ни в чем нужды, он все предусмотрел. Я создан для хвалы, чтоб славу Богу пел. И чтобы не пришлось мне встретить на пути, я свой решил вопрос за Господом идти. Да будет. Помоги, Господь. В Ниневию иди, Иона, сказал ему однажды Бог. Тебе нужда там, а не дома. Но не послушался пророк. Решил он спрятаться от Бога, на корабле большом упрыть. Под звуки бури, звуки грома он понял, грех не утаить. Из корабля Иона в море был брошен прямо в пасть кита. 3 суток в страшном горе, в чреве был, где темнота. Ах, почему я не смирился, пред Богом непослушным был. Тут на колени он склонился и о прощении молил. Услышал Бог его молитву, живой Иона, не погиб. В лохмотьях, будто после битвы, на берегу морском стоит. В Ниневию иди, Иона, сказал ему повторно Бог. Тебе нужда там, а не дома, теперь послушался пророк. Запомни, друг, и это важно, пред Богом послушание будет. Не оказаться, чтоб однажды во мраке и не утонуть. Откроем Библию, прочтем, как мир Бог сотворил. День первый светом обречен, а твердью разделил он воду, это день второй. Затем на третий день морями занят Бог землей и зеленью на ней.
Четвертый — солнце и луна, и мириады звезд. А в пятый — рыба поплыла, пернатых день принес. Шестой — животный мир велик, и как делам венец, над всеми человек возник, так пожелал Творец. К седьмому дню дела свои Господь наш завершил. Седьмой день от трудов почил, и день сей осветил. Субботу помнить, чтить покой, так заповедь гласит. Израилю покой земной Бог соблюдать велит. Церкви Христа покой иной дарует благодать. Воскресный день небес покой, в нем будем пребывать. И в Доме Божьем в этот день мы молимся, поем. И знаем, что покоя сень лишь во Христе найдем. Произошел от обезьяны. Рождество Христово. Весь мир сегодня обновился. Христос Спаситель наш родился. Он счастье дал всем пастухам, живую веру рыбакам. Он хлебом напитает нищих и рыбкой маленькой 5000. Он сына воскресил вдовы. Путь в ясли, знаете ли вы? Его звезда вам указала, или звездочка вам не сияла? Пойдем со мной к нему в пещеру, чтобы Христа ты мог поверить. На этом наш концерт закончен. Закон небольшой для овечек, и там владелец святой на соломе. Как мало, но вырос на радости нам.
великий в деле и слове. Он свет, и желание его, чтобы у нас светильники веры не гасли. Да знают все люди, что жив и сейчас Спаситель, родившийся в яслях. Он может спасать приходящих к нему. Придите, покайтесь, поверьте, Христа отвергающий, любящий тьму, пред Господом лично в ответе. Еще у Келины стих. Выйди сюда, расскажи второй стих. Рождество – это значит радость, Рождество – это значит мил, Рождество – это значит надо всех простить, как Христос учил. Рождество – это значит людям доступ к Богу открылся вновь. Петь, играть, молиться будет, прославляя Христа любовь. Аминь. Аминь. Ну все, подарки будем дарить? Нет? Подожди, Надя, подожди, надо будет расскажу. Давай скорее. Нет. Рождество. Подарок покажите ей, что будет подарок. Вот, давай скорее рассказывай. Громко, громко, громко рассказывай, а то не будет подарок. Она не хочет, ну успокойтесь. Ну подожди, она расскажет. Давай. Она сейчас расскажет. Сказали, не надо. Рассказывай. Она время задержит, и все. Подавайте подарки. Ну, все, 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 все понятно. Подрастет. Пол подарка ей всего дайте. А он так маленький. Она маленькая и так. Ну. Все. Передавайте, передавайте. Передавайте. Подожди, не давай, не давай, не давай. Пока не давай. Я знаю, что я не давай. Ребенку нужна ласка и любовь. Ребенку нужна ласка и любовь. Ребенку нужна ласка и любовь. Немножко прижать. Спаси Христос. Евгения, подайте подарок. Спаси Христос. Молодцы. Спаси Христос. Спаси Христос. Ну, говори. Давай. Надя, подарок. Она сказала, тебе рассказывай. Давай, рассказывай, давай. Давай, я тебе подарок дам. Давай. Я маленькая девочка, я что-то не хожу. Дайте подарок, девочка. Вот оно, вот оно. Давай, я маленькая. Ладно. Язычница. Нет, Рождество Христово. Давай. Она больше на палате молитвы. Давай, громко. Надя, хватит. Все, ладно. Дайте подарок ей. Все, Надежда Васильевна, видим, что воспитание ваше так же, как и мы. Она, Игорь, сколько молитвы знает. Она просто перед публикой не может. Все, сегодня все. Дело не с присущественно городами. И земля вертеп неприступному приносит, а милый с пастырьми славословя, воскрежется звездою путешествую, на злороде родися, отрочим ладом и вечный Бог. Господи, слава Тебе за дивное Твое рождение, Отпресная Дева Марии. Научи нас всегда помнить о Твоей любви и страданиях, какие Ты претерпел за каждого из нас. Воззри на нашу страну несчастную, отступившую от Тебя во многом. Пощади ее, дай еще время для покаяния. И даруй духовное рождение патриархам, епископам, священникам и пастырям, и водительство Духом Твоим святым. Мы умоляем Тебя, Господи, даруй мир Израилю, России, Украине, Сирии, всюду идет война. Научи нас быть готовыми каждый день предстать пред лицом Твоим, ходить в страхе Твоем и всюду возвещать, не умолкая, о любви Твоей, о скором Твоем пришествии, когда весь мир закончится, и земля, и все, что есть на ней, сгорит. Благослови нас, распустись миром. Слава Тебе, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Аллилуйя.